Давайте сначала стихи, да? Добрый день. Вечер. Ночь. Интересно, а Баба Яга, когда девкой была, была страшной? Убегал дед Яга с ней в луга, отдавая с любви бесшабашной. Мама Карла рожала детей, кроме тех, что стругал папа Карла. Карабас натурал или гей, а чёрным всегда с дуримаром. И вот где все же Баба Мороз? Непонятно, откуда Снегурка. Почему Дед Мороз красный нос, это ясно, запьешь такой дурке. Где в конце концов Баба Пихто? Тетя Федор, царевич Лягушка. Скорбно ржет кобылица в пальто, конь в пальто век живет без подружки. Цокотух-мух на днях позвонил, рассказал колобчиху, сожрали. Пьет опять черепаха тортил, просто так гибрисует, в печали. Мышь на руж одинокий зашел, дюйм и девочка с пальчик пьют яды. Все, прощаюсь. Иду на укол, как больничный, с потерянным взглядом. У меня есть такие Никитята, Катрена, по одному Катрена. От фамилии, ну, понятно. В зрелости настолько стал я чуток, сердоболен, прямо я до боли. Часто выкупаю проституток, чтобы отпустить бедняк на волю. Шлю смс своей жене с курорта. Родная, все равно тебя люблю. Ответ. Проверила я всю когорту. Ты лучший, честно говорю. Не жалуюсь, желаю поделиться. Жена и теща, словно злые карлики, ворвались в ванну, я спокойно мылся. И потопили все мои кораблики. В чистом поле приспичило ночью. Ни леска, лопуха, лишь жневье. Был в кармане твой синий платочек и любимое фото твое. Я, в принципе, блин, в топе, без видимых усилий. Вчера зевнул в секс-шопе, меня чуть не купили. Пьющая частенько баба, то еще, поверьте, счастье, как УАЗик на ухабах, но зато все двери настежь. Съездил один я в Дубай на курорт, презерватив взял, ну тут повезет. Не повезло, как всегда, мне на горе, просто свозил я кондом свой на море. Произведение называется «Наказ». Зая, как умру, ты не скучай. Замуж выходи, чтоб деньги были. Просьба сыновей лишь воспитай. В старости тебя, чтоб не забыли. Мужика тебе я подобрал. Вон Серега, он намного лучше. Слушай, блин, ну как ты задолбал. Борщ нормальный, прекрати конючить. Вчера до утра отключили инет. Я думал, что жизнь дала трещину. С женой погулял, встретил с ней в рассвет. Такая приятная женщина. Меня на кладбище вчера в 12 ночи просил прийти в WhatsApp, я точный идиот. До двух прождал его я, между прочим. Как знал, что идиот тот не придет. Дай бог не видеть вам картин о том, что есть на свете зло. Вчера делили апельсин, так столько наших полегло. Так еще вот одно маленькое, и потом я не только веселюсь. Депрессия. Неделю льет, как из ведра. Депрессия, упадок сил. Вот прям с утра и до утра. И льет ведь, ладно б моросил. В депрессии не только я. Жена достала слезы лить. Стоит упрямо у окна. Не знаю, может быть, впустить? Говорите «люблю» своим детям. Ни с того, ни с сего, просто так. 20 им, 50 вы в ответе, и без вашей любви жизнь бардак. Говорите «ты самая, самый», даже если вы лжете чуть-чуть, что достойны, красивы, желанны, и без них вам не жить, не вздохнуть. Расскажу дитю о рождении, как миндальничать с ним вы могли. О семье, о ее продолжении. Бабка с дедом отнюдь не нули. Научите пить сок из березы, изо льда, как построить фрегат. Как терпеть и беречь свои слезы, плавать, бегать и сесть на шпагат. Слезы ваших детей берегите. Не орите зазря, не кричите. А поймите с собой, не губите, окуните в любовь. Погрузите. Заслоните обед, защитите. Если надо, простите, спасите. Не пылите, не злите, не врите, не порвите к ним тонкие нити.
оградите от кровопролитий и любите, любите, любите. Слезы ваших детей сохраните, чтобы их позже по вам им пролите. Объясните, как боль ощущают, и свою, и стороннюю боль, что влюбленность бывает пустая, и вообще, что такое любовь. Научите любить и любите. И однажды вам скажут, дитя, ты мой самый прекрасный родитель. Я так рад, что рожден от тебя.